А что с этой собачкой? Избили люди, избили, а причем она была беременная. Ее били, а, нет, а у нее выкидыш получился. Ее избили ногами, били, ее били причем по голове, и у нее получился выкидыш. Да, не добили, я бы сказала так. Люди просто увидели со двора и позвонили мне. Okay, лапа поломана. <сессия> а, и и, живется, и это что чаще. дали вот этой собачкой? И если получится ее спасти в приют, так. придется забирать. Приют? Но ну, а куда же на улицу? Неизвестно, какая Но, она останется. Понятно, да? она, она просто не выживет. Просто. Она после того, что с ней случилось, честно говоря, вот, вот после этого я бы на ее месте кидалась бы на всех подряд. Вот yeah. честно на людей. Наши люди хотят, чтобы собаки на них не бросались, да? Не знаю, это, честно говоря, у меня просто насмотрелось много всего, но, говорю, были длинные волосы, уже наверное, тут дыбом все стояло. Ну реально, жесть. Ну, это я не для этого, просто я не понимаю. Ладно, там что-то так случилось. Так таких случаев, знаете сколько, бывает, и все куда? В приют обращаются, мало приют еле дышит сам. Хотят его полностью там, ну... Я <реш> так и не могу еще пока говорить. Хотят еще забрать часть финансирования. А за что мы вот таких вот будем спасать? Что мы людям будем говорить? Да, приют есть, но знаете, мы не в состоянии вам помочь. Идите. Ну, да. Мы сейчас находимся біля клиники Прайд, где безпритульные тварины получают первую необходимую помощь после травм, там побития, там, ну, будь травм. С нами находится сейчас керевник притулку без, безпритульных тварин. Ми хочемо поспілкуватися взагалі, яка у нас відбувається ситуація з безпритульними тваринами і яка є проблема в фінансуванні, тому що ми знаємо, за словами заступника міського голови Якубовська, він хоче забрати кошти на утримання тварин і продати все перенести на, на, на стерилізацію. Мы уже смотрели, едят тваринки, которые потребуются помощи, они отримывают помощь. Что дальше бывает с собачками? Этих собачек они в тяжелом состоянии. Это не такие собачки, которым сделали, например, укол два и они побежали. Их надо забирать к нам, передерживать. Если они останутся коллегами, и такое тоже возможно после таких травм, они должны жить у нас. На улицах возвращать нереально. Если она выздоровела, да, возвращаем ее на прежнее место. Но э, таких случаев по городу очень, очень много. Э, финансирование, естественно у нас на приют на питание. А как вы вообще видите, э, планируют раздать всех собак, которые находятся в притулке? Это физически возможно сделать? Кто захочет взять домой, скажем, по количеству собак? Сейчас, как сейчас планируется? Планируется раздать всех здоровых, а коллег, которые не могут уже сами находиться на улице себя обслуживать, планируют оставлять в приюте. 15-20 собак, как было сказано. Но эти 15, во-первых, для того, чтобы раздать собак, надо время. Они не раздадутся за день и два. И этот год, который нам дали для раздачи, он тоже должен, мы тоже в это время должны этих животных содержать, кормить, ухаживать за ними. Если у нас часть средств, как говорят, часть средств приюта заберется на стерилизацию, за что мы это будем делать? за какие средства. Нам и так сложно выживать, все дорожает, цены растут. На кругу за неделю поднялась цена на 30 копеек за килограмм. Да? Я это уже молчу про все. Тела, это уже это тела, очень. Да. Молчу про все остальное. Да. За какие деньги мы должны выживать? А вот таких больных, это плюс еще медикаменты, это надо просить людей, это надо искать тоже где-то эти деньги. Ну, говорю, была бы все сильно, говорю, я бы даже к властям за просьбой никому не обращалась. Я бы сама свои деньги вложила бы и спокойно себе это все делала. У меня просто нет другого да. выхода, потому что если заберут часть финансирования, просто приют не выживет. Он просто реально вы, закроется, потому что не за что будет э... будут все собаки опять бегать по, по месту. И во-первых, во, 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 во и первых, так а ситуация во по месту с собаками не дуже быть. Сложно, это, да. А во-вторых, в том состоянии, в каком сейчас приют находится. Это вообще тяжелый случай, надо, даже если останутся те, я согласна, пусть здоровых выпустили, больных оставили, но если останутся те 15-20 собак, они должны быть в нормальных условиях, а не в таких, которые сейчас у нас. Там должны быть нормальные, хорошие условия, как будут? в других городах, за границами, почему нет, почему у нас нет завтра еще одну. О, И так ну, их вот, будет 30, да? 40, 50, опять так же сам. За вчерашний это... день мне позвонило два человека. Вот собаки после травмы. Одна после машины, вторая избили люди. В, честь, Я в тяжелейшем раху, состоянии. 15, 15, да. 15 собак. За, за один их... день две собаки. Нет, да. это нереально. Не их постоянно будут избивать. Ну страшно, да, да. Дела. В принципе, Вам же люди да. подкидывают постоянно. Постоянно, постоянно. по этой да. неделе по 3-4 случая всякого. Сколько сейчас находится в притулку на утримании собаки? Значит, сейчас около 100 животных. То есть, э, хотят уменьшить финансирование утримания собак и на протяжении года реально раздать всех этих собак? Нет, на, на протяжении года это нереально. Во-первых, хотя бы по той причине, что из них минимум 15 собак больных, которые действительно никто не возьмет, собак 10 действительно в том возрасте, которых уже не возьмут. Если возьмут, да, какую-то часть возьмут, половину может возьмут здоровых, молодых. Як да. Но поки ми будемо роздавати за що тонати, тобто і кормить, виходить да. фінансування з меншим, але собак ми ще не роздали. Вот да, это реальні віші получается. За які деньки та й країн це взагалі нелогічно? Тому що спочатку потрібно роздати собака, потім що зменшити фінансування. Ми зараз знаходимося в лікарні, де саме проходить стерилізація безпритульних тварин. Це адреса вулиця Сергія Кемського, 60. Процедура така: представники комунальних служб відловлюють собак, привозять сюди і тут вже проводять їм операцію, щоб вони були безплідними, не розмножалися. За словами лікарів, в кого є заявка, що в дворі, можливо, в якомусь районі є багато собачок, то можна приходити сюди, подавати заявку, залишати номер телефону і свої контактні дані. З вами зв'язуються комунальні служби, які відловлюють собак, і потім вже проходить процедура відлову і стерилізації. Тобто, якщо у вас в дворі є багато скупчення собак, і ви хочете, щоб їх стерилізували, ви приходите сюди, залишаєте заявку, і комунальні служби відловлять і вже тут простерилізують. стерилізують. Скажіть, чим ви годуєте песики в притулку? Чим кормі каше? Варится каша, разводится, жарится. Вы сами готовите еду? Конечно, да? мы сами готовили кашу. У вас печка тут есть, да? Печка есть, кастрюли есть. Но кастрюли уже дырявые, денег нету, чтобы их купить ведра дырявые. У нас очень такое упадшее уже предприятие. С тем финансированием, которое есть, у нас уже скоро вообще ничего не будет. Вот был разговор, чтобы отпускать собак. Скоро собаки отсюда уйдут сами. Потому как еще ветхая завалилась, собаки ушли что нужно очень нужные деньги для ремонта. Ведра дырявые, купить не за что. Трофично не хватает денег, чтобы купить кастрюли, ведра и все такое необходимое для собачек. Воз, возика, как я говорила, нет такого, чтобы возить. Приходится вручную. А мы, как знаете, в возрасте уже попробуем понести его. Условий особых, конечно, нет. Но мы стараемся. Собачки у нас не худые. Мы кормим. Спасибо. Приходят у нас. Орешонкова Тамара Максимовна. Потом школы, школы хорошо иногда привозят, там то лапки угощают собачек то какой-то крупы соберут денежек, то Есть, мы не хотим... Волонтеры допомагают, да, да? Но, но волонтеры, это такие сегодня да, завтра сегодня есть, а завтра нету. Да, <с infrared> а собачки хотят кушать то тобто каждый финансув... день. Тобто финансирование должно быть постоянно. Постоянно, да, потому как... Это сегодня принесли а завтра. Да, нету. Батя, э, пошел цей кипиш, подняли, раздули угу. тему, что закрывают при, угу. приют, начали люди нести. Понимаете, а через два тижня мы все забудут, сейчас... с каналов пропадут все, все ролики, знаете, и все забудут. Я а сейчас финансирование... скажу вам правду, как несут. Две недели, как было телевидение, да, ни один человек не пришел и не принес ни одной лапы. Вот вам и помощь. Вот население от Сейчас народ... Собак вместо того, чтобы покормить и приютить, наоборот, выбрасывают, потому что дорого, ну, дорого кормить. Лечить дорого, кормить дорого. Вот и все. Собаки, друзья, людей были, а теперь получается кто? Вот. И вот жалуются на собачек, что злые там вот на городу и все, да? Собаки что злые? Холодные. Же, песня ж какая есть. Собака бывает кусачей, но только от жизни собачьей. Поэтому вот так и есть все. Мы также приехали не с пустыми руками, мы собачкам привезли смаколики, так что мы сейчас передадим наши э, смачные, скажем так, приветствия для собак. Вы уже там и приготовите еще смачные. Конечно, конечно, конечно. Я с этим, у меня проблем не будет, потому что как, я даже из маленьким собачкам жарю крупные котлетки, привожу, меня все знают. Я всегда с торбами иду на работу и несу собакам всегда кушать. Побольше, так, чтобы что... таких людей было. <laughs> так, что, так что я люблю таких людей, которые к нам приходят. Я всегда очень радостно их встречаю. Я тоже школьников. Школа девятая, школа десятая, школа седьмая. Это такие золотые детки у нас были. Я им все объяснила, что животных надо любить. Что с животными надо хорошо обращаться, тогда вы будете любить своих деток. Все им так нравилось, когда я им все это рассказывала. Это же дети, это же дети, их надо... Поэтому... Насчет себя хочу сказать, очень люблю собак и призываю всех пожалейте собак, они вас трижды пожалеют и трижды защитят. Это благодарные животные, которые нуждаются в нашей помощи и в нашей любви. мог бы застежки вот эти купить, чтобы у него чтобы что-нибудь вот такое. Он слепой, да? Слепой, блин, бедняга. С этим выяснили, ну, телевидение откуда, скоростное? Да. примерно через сколько дней будет показывать? есть у меня любимые слова собака это тот же человек только не может ничего сказать может говорить